Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимов на Яндекс.Дзен. Сегодня предлагаю такую интересную шаль или узор для шали. Он такой простенький, но в этом и есть красота, когда красиво смотрится и просто вяжется. Я люблю такие вещи, поэтому предлагаю посмотреть и связать шаль, или может быть это будет у вас бактус. Очень красивая работа. Красивая, легкая, быстрая. Смотрите, что мы делаем. Мы с вами набираем 4, раз, 2, 3, 4 воздушные петли. И в первую петлю провязываем столбик с одним накидом. Теперь раз, 2, 3, 4. 3 воздушные петли и 1 воздушная. Это у нас такой получается первоначальный узор. Теперь раз столбик, 2 столбик с одним накидом, 3 штучки, 2 воздушные петельки, еще 3 столбика с одним накидом, раз, 2, 3. Так, 1, 2, 3, воздушная петля и столбик с накидом. То есть у нас вязание идентичное самому началу. Вот столбик, воздушная петля, 3 столбика. И также здесь. Идем дальше. Раз, 2, 3, 4. Разворачиваемся и смотрите, 4 воздушные петли у нас будут всегда в самом начале. И вот между столбиками и одним столбиком начинаем вязать. Раз, 2, 3. То есть в самом начале и в самом конце шали мы будем повторять один и тот же шаг. Вот он. Раз, 2, 3 воздушные петли сделали. И вяжем. Пока что такое наше начало. 3 столбика, 2 воздушные петельки. Все достаточно просто. В центре мы будем вязать всегда 3 столбика и 2 воздушные петли. И еще раз 3 столбика с одним накидом. 3 столбика с одним накидом. 3 воздушные петли. Раз, 2, 3. И опять вот провязываем между 3 столбиками и одним. У нас там 1 воздушная петля. Вот сейчас я ее сделала. Вот она. Еще 1 столбик. То есть в самом начале и в самом конце провязываем вот так вот очень одинаково. Все время повтор. Вот так получается. Раз, 2, 3, 4. Поворачиваем и опять там, где у нас 1 воздушная петелька, провязываем 3 столбика. То есть это повтор, который будет все время вязаться. 3 воздушные петли делаем. Раз, 2, 3. За арочку столбик без накида. Раз, 2, 3. И опять центральную часть, которую вяжем всегда одинаково. То есть это у нас 3 столбика и 2 воздушные петельки. Это в центре. Точно так же неизменно, как и по бокам, мы вяжем всегда одинаково. Легко запоминается узор, очень легко. Раз, 2, 3 воздушные петли. Раз, 2, 3. Провязываем 3 столбика. Такое начало нашей шали есть. Основа положена. Теперь начинаем запоминать и вязать узор. Провязали наш столбик и 3 столбика, между ними воздушная петля. Теперь смотрите, 1, 2, 3, 4 воздушные петли вяжем. И в ближайшую арочку столбик с одним накидом. Раз, 2, 3, 4. В ближайшую арочку столбик с накидом. 1, 2, 3, 4. Вяжем центральную часть так, как мы ее знаем, мы ее вяжем. Вот. И повтор половинки. Вот такие арочки. 4 воздушные петли, столбик. 4 воздушные петли, столбик. Закончили наш ряд. Провязали столбики, которые у нас в самом начале и в конце неизменные. И теперь вот узорчик вяжем. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. В самую первую арочку столбик без накида. Раз, 2, 3. Во вторую арочку мы вяжем узор. Столбик с накидом.
1, второй столбик с накидом, 1, 2, 3 воздушные петли, вяжем пико и заканчиваем узор столбик с одним накидом. 1, 2, 3, соседнюю арочку столбик без накида, 1, 2, 3. Вот такой у нас узор. Вот это основной узор, все, что нужно запомнить. И вернее, центральная группа, которая вяжется в неизменном виде, так как мы с вами уже и вязали. Три столбика, 3 воздушные петли, 1, 2, 3. В ближайшую арочку столбик без накида, 1, 2, 3. И в следующую арочку узор. Узор состоит у нас из столбика с одним накидом, второй столбик и пико, 1, 2, 3. И третий столбик. Вот это наш основной узор, который нужно запомнить. Я думаю, не сложно, правда? 1, 2, 3. Арочку столбик без накида. 1, 2, 3. Вот такая наша боковая группа. Провязали. Вот смотрите, наш узор состоит всего лишь из 2 рядочков. Первый ряд это у нас такие арочки, 4 воздушные петли столбик, а второй ряд это вот такой узор, 3 столбика и пико по центру. Вот и все. Весь узор мы практически с вами разобрали. Смотрите, что мы делаем. Делаем повтор. Боковую группу связали. 1, 2, 3, 4 воздушные петли. В ближайшую арочку, вот она у нас, столбик с одним накидом. Дальше то же самое. 1, 2, 3, 4. Арочку, столбик с одним накидом. 1, 2, 3, 4. Арочку поочередному вяжем. 1, 2, 3, 4. В каждую арочку столбик с накидом и между ними 4 воздушные петли. Вот так вот легко запомнить. Я думаю, очень легко абсолютно всем. 1, 2, 3, 4. Вяжем центральную часть, которая у нас неизменна. И довязываем вторую сторону точно так же, как я сейчас и связала. Вот так. Провязали, 4 воздушные петли сделали и столбик с накидом. Поочередно в каждую арочку, которая нам встречается. Основа для рисунка у нас связана. Теперь наша задача связать основной рисунок или узор. Связали боковую группу плюс 3 воздушные петельки. В самую первую ближайшую арочку мы делаем столбик без накида. 1, 2, 3 и начинаем вязать узор. Узор у нас столбик с накидом 1, второй столбик с накидом и пико 1, 2, 3 и третий столбик с одним накидом. Вот весь наш узорчик. Представляете, как это легко? 3 воздушные петли 1, 2, 3 и закрепляемся в следующей арочке. Повтор 1, 2, 3. Вяжем столбик. То есть вот наш узор, он по центру. С одной стороны узорчик, и теперь второй будет узорчик. 1, 2, 3, пико и столбик. Замечательный узор для шали, для бактуса. 1, 2, 3. Легко запоминается, быстро вяжется. 1, 2, 3. Наша центральная группа. Вы представляете, как здорово, быстро. Вот, пожалуйста, наш узорчик. Один ряд мы вяжем с вами столбики и 4 воздушные петли, арочки. Во втором ряду мы в арочке вяжем простейший узор с пико. А смотрите, смотрите, как интересно. Сама не ожидала. Довязываем. И я хочу показать обвязку. Как мы вяжем обвязку, когда уже вся наша шаль, на среднего размера шаль нужно 100 грамм, на большую прям шальку 200, среднего размера 150. 100 грамм это обычно такой хороший бактус. 1, 2, 3.
Раз, два, три. Раз столбик. Второй столбик. 1, 2, 3. Пико. И столбик. Раз, два, три. Поэтому самая главная задача выбрать красивые ниточки. 1, 2, 3. И связать такую вот простую, но красивую. Согласитесь, что просто, но красиво. Вот за что я люблю такие узоры. Просто, но красиво. 2, 3. И еще один столбик. Раз, два, три. Столбик без накида. Раз, два, три. И боковая группа. Ну вот настолько все просто и быстро вяжется. Для того, чтобы нам закончить вязание и обвязку, нам нужно связать один рядочек, в котором у нас воздушные петли идут. 1, 2, 3, 4. Разворачиваем вязание. Столбик. Раз, два, три. И вот ряд такой. Раз, два, три, 4 воздушные петли. Столбик с одним накидом в арочку, да? То есть нам нужно вот этот рядочек провязать для того, чтобы обвязку потом было удобнее вязать. Раз, два, три, 4. То есть мы вяжем весь ряд, как и должны были вязать. Вот так, таким образом. 1, 2, 3, 4. То есть у нас один ряд всегда такие арочки, а один ряд вот такие красивые узорчики. 1, 2, 3, 4. По порядку. Раз, два, 4. В каждую арочку вяжем столбик. Между столбиками 4 воздушные петли. Закончила вязание. Таким образом, соблюдая всего лишь вязание 2 рядов, арочки и наш узорчик. Наращиваем нашу шаль на тот размер, который вам хочется. После того, как все провязали, заканчиваем вязание вот такими рядами и делаем обвязку. Обвязка у нас достаточно простая. 1, 2, 3. Разворачиваем вязание, столбик с накидом и пико. Раз, два, 3. Пико. Вяжем. И еще столбик с накидом. Раз, два, 3. И пико. И еще столбик с накидом. Раз, два, 3. И пико. Провязали 3 столбика с пико, еще один столбик провязали с одним накидом. Мы его присоединяем в следующую арочку столбиком без накида. В следующую арочку вяжем столбики с пико. 1, 2, 3. Мы вяжем с вами 4 столбика. Раз столбик, 2, раз, 2, 3. Третий столбик. 1, 2, 3. Четвертый столбик. 1, 2, 3. Вот. 4 столбика с пико. Пятый вяжем без пико. Мы просто его связали и присоединили к следующей арочке, которая идет у нас по ходу вязания. Вот. 4. В следующую арочку вяжем 4 столбика с пико, 1 без, и присоединяем. И у нас получается вот такая обвязка по всему вязанию. В центре я сделала 5 пико, а не 4, а везде по 4. И у нас вот такая красивая шаль, бактус. Практически за пару вечеров можно связать хорошего размера шаль и получить удовольствие от того, что это вяжется просто и быстро. Огромное спасибо, что смотрите мои ролики.
И еще огромная просьба, пожалуйста, пишите комментарии под любым видео на Яндекс.Дзене. Это очень-очень-очень важно. Когда вы пишете комментарий, тогда ролик продвигается, и его могут посмотреть кто-то еще. Когда нет комментариев, ролик просто никому не нужен. Поэтому огромная просьба, пишите комментарии, чтобы ролики могли посмотреть и другие. Люди абсолютно бесплатно могли получить ролик, связать что-то, может быть, это продать, потому что сейчас времена сложные. Почему бы нет? Можно и продажей заняться. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, приглашайте своих подружек, а мы встретимся с вами уже в следующий раз.